Товарищ Туманов, а вы не подскажете? Вот 2 человека, да, сидят, решили пойти на пикник. 2 человека. И она, первая, она взяла вместо соли соду. Ну, чтобы на пикнике содить помидоры и огурцы. Конечно. И покрывало не взяла. Но зато он взял штаны. А потом и, сука, забыл спички на пикник. И вместо спичек мы хотели... Что с тобой делать, товарищ Туман? А, он ушел. Вот, ладно. Мы хотели взять маячки, вот эти очки, дурачки, и через них добывать огонь. Вот ворона летит. Ветер создает. Посмотрите на мой маникюр. Я панк. В натуре самый охуевший панк мира. Не, еще охуение лежит рядом. В каком-то дерьме вообще. Это штаны на нем. Это я. Здрасте, снова здравствуйте. Понос. На выпить нет. Слезой огромной скатился спирт на синий нос. За что в системе алкогольной на утро слизистый понос? Устарел язык изопа, стал прозрачен, как струя. Отовсюду светит зопа, и не скроешь нифуя. Помилосердствуйте, родные вы спасители. Дайте мне вы на похмелку сотку. Среди всех людей помогут лишь любители, как я. Да дури пить водку. До свидания, я покатилась.